Хей, народ! Всем привет! Сегодня новое видео, которое называется Каждый котик такой. Мяу. Мяу. Еще мы снимаем про нашего котика, который мы делали, 12 фактов о нашем коте. С вами я, Артем и мой оператор Игорь. Здорово всем. Который снимался 12 фактов о нашем коте. Ну что, народ, поехали! Каждый котик такой. Мяу. Эй, ты что меня? Ай-яй-яй, а ну ушел от меня быстро. Ты мой хороший. Уйди от меня. Я ж сказал, уйди быстро, блин. Ой, Ты шо? мой хороший. Да, там будешь. Нет, там. Там. Ну, сейчас же на лицо кинусь просто. Сейчас на лицо кинусь. Уйди пока по-хорошему. Не гладь меня. Не гладь. Ладно, пока я пошел. Да, пошел. Каждый котик такой. Мяу. Мяу. Эх, что он ушел же, да? Он ушел, надеюсь. А, он пришел. Эй, привет, Путин. Ну что, хочешь поиграть, так? Да, ну боже, да, отстань. Ну что поиграть этим? Путин, на. О, мячик? О, он какой-то мягкий. Ну-ка. Ой, Эй, я случайно не додал. Эй, На, ну держи. блин. Ну, ой, это мой любимый. Да, это же твой, ты что Ой, какой забыл? вкусный. Ой, какой мягкий, твердый. Ой, какой Ладно, красивый. Путин, а я пошел На. играть с ребятами в футбол. Пока. А что такое футбол? Ну ладно, пока. Каждый котик такой. Мяу. А, он опять пришел, серьезно. Ну ты А что? тебе А что ты на футбол не пошел играть, а? Да, на него все отменили. Я вот остался Ну дома. блин, это плохо. Лучше Так бы что без давай, тебя сидел Я дома. тебя поглажу, тебя подниму. Отпусти, пожалуйста. Ау, Сейчас ты- царапну со всей дурика. Или укушу, еще лучше бы. Фу, это что такое? Фу, бяка. Ой, Да, да отпусти меня, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, думаешь, Сейчас ну, укушу. ладно, пока. На. Ладно, опа. И держи мячик. Ой, давай. А, какой Ладно, мягкий. давай, пока я пошел. Надеюсь, он навсегда уйдет. Каждый котик такой. Мяу. Ну что, народ, надеюсь, вам понравилось видео. Набираем 5 лайков и выходит новое видео. Либо мы находим еще фактов, либо мы снимаем каждый котик такой 2. Пишите в комментариях, что с ней. Либо факты, либо продолжение. Либо новую рубрику. Да. Пишите свои идеи в комментариях. Набираем 5 лайков и выходит новое видео. Ну что, народ, я вас всех поздравляю с наступающим Новым годом, который уже через несколько часов уже будет. Игорь вам тоже хочу сказать, мой оператор. Так, друзья, всем, как мы говорили, с наступающим. Спасибо за ту поддержку на прошлом видео. Набираем еще 5 лайков, как Артем говорил. И набираем, и выходит, мы снимаем новое видео. Если что, кто не смотрел, ссылка будет в описании на прошлое видео. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем с наступающим Новым годом. Всем пока. Пока, народ. И подписывайтесь на наш канал. Мы очень старались. Пока. Бай-бай.